не стали дожидаться начала рабочего дня многие лидеры, да, многие политики уже отреагировали на это решение. Вот давайте послушаем, как возвращение в России в ПАСЕ прокомментировал премьер Владимир Гройсман. Повернення російської делегації до ПАРЄ – це реванш агресора і повна зневага до норм міжнародного права. Десятки тисяч смертей і сотні тисяч поламаних життів на Донбасі, незаконна анексія Криму – це не можна забути задля тимчасових домовленостей. Компромісу бути не може. Ну, есть и реакция председателя Меджлиса Рифата Чубарова. Он написал пост еще до того, как было принято решение, но тем не менее он предвосхитил, ну, то есть было понятно, какое, скорее всего, будет решение, и он предложил отреагировать всей страной на это событие. Давайте послушаем, что написал председатель Меджлиса. В такому випадку недостатньо засуджувальної реакції лише з боку українського політикуму. Слід всьому світові продемонструвати рішучість української політичної нації в протидії російській агресії і відновленні територіальної цілісності України, включно з Кримом. Відповідно, громадянське суспільство могло б, відкинувши всі внутрішні розбіжності і чвари, скликати в найближчий день, можливо, 28 червня, в День Конституції України, мільйон громадян на загальнонаціональні збори на Майдані Незалежності. Ті, хто сьогодні зраджує Україну, ті, хто віддає на поталу Росії Крим і його жителів, повинні бути осоромлені нашою монолітністю і рішучістю. Но на депутатов ПАСЕ не повлияли наши аргументы, хотя они были достаточно эмоциональными. Вот давайте послушаем, что говорил и каким фактом призывал член нашей делегации, депутат, лидер радикальной партии Олег Ляшко. Вам не захист прав росіян треба, вам треба їхні гроші. Тому що замість того, щоб обмежити чиновницькі апетити, скоротити чисельність організації, ви хочете, щоб Росія заплатила свій внесок. Ви готові заради цього проміняти принципи, на яких створювалася організація. Ви або сліпі, шановні колеги, або дурні, або продажні. Тому що ви не бачите очевидно, що потаканнями, політикою миротворення агресора не зупиниш, а навпаки розпалюєте їхні апетити. Росіяни отам за стінами цього залу бігають і аплодують, тому що вони вважають, що вони перемогли кожного з нас. Вони перемогли Раду Європи, вони перемогли верховенство права і начхали на права людей. Повернення російської делегації допоможе захистити права кримських татар, яких переслідують. Повернення російської делегації допоможе звільнити українських моряків чи політв'язнів, які роками там сидять. Ні. Ви їх не звільните, але своїм голосуванням ви втратите совість. І кожному з вас нехай буде соромно дивитися в дзеркало, коли ви вранці чистите зуби. І соромно дивитися в очі своїм дітям, коли ви їх учите моралі і демократії. І не приїжджайте в Україну, не розказуйте про те, як ви хочете нам допомогти. Хочете допомогти, не зраджуйте Україну і себе, і своїх виборців. Вот такое вот эмоциональное выступление Олега Ляшко. А сейчас с нами на связи адвокат Николай Полозов. Он тоже принимал участие, был в Страсбурге, принимал участие в сайд-инвенте, которое проходило в рамках ПАСЕ вместе с женой политузником Минес Алиевой, правозащитницей Тамилой Ташевой. Там говорили о политических репрессиях в Крыму. Доброе утро, Николай. Здравствуйте. Вам удалось донести информацию о Крыме, о политических репрессиях? Услышали ли вас? Но, судя по результатам голосования, произошедшего ночью, по всей видимости, не услышали. Хотя, конечно же, мы подробно говорили и о репрессиях в Крыму, и о военнопленных моряках, и о политических заключенных, гражданах Украины, которые находятся в кремлевских застенках. По всей видимости, такой меркантильный прагматизм евробюрократов перевесил, что называется, лозунги о защите прав человека, лозунги о демократии, о свободе. Цена вопроса 70 миллионов долларов, 75. То есть мы знаем теперь прекрасно, сколько стоят вот эти все замечательные европейские лозунги. Но ведь 70 миллионов на самом деле, это же не очень-то и большая сумма, не очень-то принципиальная. Неужели это все дело в ней?
Ну, я думаю, что это, скажем так, только формальный такой повод, потому что, по всей видимости, были какие-то другие договоренности, и, наверное, порядок сумм в этих кулуарных договоренностях отличается от официальной, значит, сметы на ПАСЕ, на расходы для своего аппарата, канцелярии и так далее. Но я могу сказать, что основные акторы вот этого продавливания возвращения российской делегации оказались немецкая делегация, французы. Вчера даже в ПАСЕ обсуждали, что якобы должен был приехать Макрон для того, чтобы поддержать принятие этой резолюции, но вроде так и не приехал. Все это, конечно, очень печально, потому что в условиях, когда российские власти не выполнили ни одну из принятых резолюций ранее, включая резолюцию последнюю январскую о немедленном освобождении военнопленных моряков, вот это возвращение без каких-либо условий больше похоже на капитуляцию Европы перед путинским режимом. Ну и как раз это решение, оно совпало с датой, когда Россия должна была освободить наших украинских моряков, если я не ошибаюсь. Почему именно сейчас это произошло, скажем так, не год назад, не 3, не 5? Ну, что касается даты предоставления отчета трибуналу, то сегодня как раз последний день, когда российские власти могут предоставить этот отчет о выполнении приказа трибунала. Моряки до сих пор по состоянию на сегодняшнее утро находятся в следственном изоляторе Лефортово. Сегодня в отношении части из них будут проходить следственные действия. И, ну, я могу сказать, что, по всей видимости, вот это вот модное теперь в Украине слово «реванш», именно им можно объяснить те процессы, которые происходят и здесь, в Страсбурге в том числе. Может быть, у вас есть надежда, что Россия как-то ответит на возвращение в ПАСЕ, будет какое-то ответное решение, может быть, все-таки отпустит моряков, может быть, как-то выполнит решение суда о Меджлисе, отменит решение о признании, о запрете Меджлиса? Ну, я, честно говоря, не питаю каких-то иллюзий на этот счет. Ничто не мешало российским властям это сделать раньше. То, что происходит сейчас, и об этом уже много говорили, конечно же, напоминает ту самую пресловутую политику умиротворения агрессора. Те уроки истории, которые Европа получила в 20 веке, сейчас европейские делегаты ПАСЕ, по всей видимости, стараются тщательно забыть. Спасибо вам, Николай. Это был Николай Полозов, адвокат. И говорили мы о решении ПАСЕ вернуть в состав делегации права голоса Российской Федерации.